Дорогие друзья, от всего сердца примите самые теплые поздравления от жителей города Калуги, колыбели космонавтики, с днем города, с днем рождения города Самары. С вашим замечательным городом у меня связаны самые теплые воспоминания о студенческих годах, о времени, когда я учился в Кубинском авиационном институте. И в моей памяти Самара остается красивейшим городом с богатой историей, в котором живут добрые, отзывчивые и трудолюбивые люди. Мне радостно видеть, как преображается город сейчас. Вы можете по праву гордиться своей великолепной набережной, новыми жилыми микрорайонами. И сегодня Самара является важным экономическим, транспортным и культурным центром России. Динамично развивается экономика и промышленность города, быстрыми темпами ведется жилищное строительство, совершенствуется социальная сфера. И в этот праздничный день я хочу пожелать жителям Самары крепкого здоровья, счастья, уверенности в завтрашнем дне, новых трудовых успехов и достижений. Любите свой город, пусть с вашей помощью он с каждым годом становится все краше, комфортнее и уютнее. С праздником, дорогие друзья, с днем города!